Здрасте, короче. Сегодня я хочу рассказать, как разводить костер. Для этого нам понадобится небольшая бумажка и веточки. Но это я взял мало, потому что не буду толком его разжигать, попробую. Зимой очень неудобно разжигать костер, особенно при ветре, особенно если у вас спички. Лучше для костра зажигалку. Но все-таки сейчас зажгу бумажку. У меня зажигалка вот такая. Там не видно, ну ладно. Вот, короче, горит бумажка. Но это надо делать по-другому. Берем там сюда веточку, накладываем, хуеточек. Вот. Как видим, костер у нас не получился. А теперь я расскажу нормально, как костер разводить. Берем, короче, бумажку, тоже небольшую, можно газетку там, хуетку, похуй. Главное, чтобы хорошо горело. Также березовая кора горит хорошо. Берем немножко палочек, ну как немножко, нормально так. И накладываем наверх бумажку, как бы ложим в середину костра, чтобы костер разгорелся и дал угли. А после этого можно уже ложить побольше палочки, когда уже будут неплохие угли. Ну, все-таки лучше зажигалку для разжигания костра. Вот и все, о чем я хотел сегодня рассказать. Подписывайтесь на наш канал.